Вон он, ё-моё. Вот это... Офигеть. Вот это машина. О, слушай. Так быстро собирались. Не могли понять все-таки, какое место выбрать. Потому что с ночевкой, где палатку поставить, чтобы недалеко. Короче, все начало. Ничего не снимали. Ну вот. Только начали расставляться. Вроде и пообедать надо. Сейчас уже обстоятельно все расставим. Разложим. Сядем, покушаем. Здесь умывальник. Тут будет палатка. Вычистили немножко. Мы будем ночью рядом с удочками. Ну что, сейчас супчика бабахнем с пирожками, с колбаской, да? Угу. И идем дальше рыбачить. Палаточку поставили. Будем здесь вот. И отсюда все рядышком, если вдруг ночные поклевочки. Сазан клюнул на бойл. На этот ананасовый, который я сделал. Сазан клюнул. Что-то хорошее попалось. Блин, о как прет, а! Офигеть! Блин, а! Куда ж ты пошел-то? Мне что, теперь за тобой туда бежать? За ним придется бежать, он ходит. Блин. Там он может, конечно, встрясть. В любом случае придется за ним идти. Да, есть, конечно. Куда он денется-то? Эх, блин. Тут такие берега, что... Вон он, ё-моё. Вот это... Офигеть. Вот это машина. О, слушай. Если нам эти лопухи не попортят все. Блин, лопухи мешают, да? Он в лопухах там запутался? Да вот он, смотри, посмотри. Ну не, я его там... Это какой-то просто монстр. А, это не машина, знаешь, кто это? Нет, Это бульдозер. это да. Это больше машины. Ну, он гигант, конечно. Офигеть. Рекорд по сазану. И вот
Опять срабатывают эти ананасовые бойлы. А почему? Ну вот нравится ему этот вкус такой. Да, пап, все-таки ты прав. Помнишь, я тебя спрашиваю, эти крючки подходят для сазана? Это подходит. Ну это, конечно, не знаю, когда закончится. Подсадчика у нас, конечно же, нет. Да. У нас их много, но мы их не берем. Ой, туда нельзя. Ты чё? Ты куда? Туда нельзя, иди сюда. Там совсем нельзя, туда мы не проберемся. Не зацепился? Еще клюнул-то на нашу такую, скажем, дежурную, ну не дежурную, а наоборот поисковую снасть. Такой короткий спиннинг. Здесь не шнур, здесь леска. Но это, конечно... Давай, вытащи его. Это настоящий? Бульдозер. Ну, килограмм 15 здесь есть. Это точно. Пап, ты сказал 15? Ну, я так думаю. Не шутишь? Нет, не шучу. Бульдозер, пап, согласись, бульдозер. Как же тебя... Пап, давай, момент. Тихо, Кирилл, отходи. Держи удочку держи. Папа, давай, папа. Тихо. Папа, хватай его, хватай. Загоняй его и хватай. Удочку. Офигеть! Ну как? Бульдозер! Ну, я не знаю, конечно, Кирилл. Я погорячился там, но 10 с плюсом тут есть. В воде прозрачный, А у тебя такой, как линза. Казалось, что он вообще просто нереальный. Он и так нереальный. Все, можно ехать домой. Нам этого сазана хватит. Держи! Ой. Сможешь? Ну если ты с трудом как бы. Сядь, Ага. садись, засучи рукава. Чем ты обе оделать? Я говорил, только кофту одеть. Ну, давай пробуй его поднять. Ой, блин, это пипец, машина. Руки подсовывай, один вот сюда, второй вот сюда. Ну давай, ну поднимай. Не тяжелый, нереальный. Сними меня. Машина! Это Все монстр. помещается. Да. Это монстр. Колодец. Сделаем быстренько. Разгорится. Подожди. У нас папа одна?
Зачем тебе еще бутылки? Ну, просто нам, наверное, не хватит. Здесь потом можно стульчики маленькие поставить, посидеть около костра. Синоптики каются, наверное, сейчас. Дождя не обещали. Доброе утро, река. Сазан всю ночь спать не давал. Прыгал тут как бобер, блин, каждые полчаса, как вывернется. Закидушку одну зацепил. Бобер этот наш, короче, тут такого накрутил за ночь. Так намотал, блин. И закидушку эту, и донку эту, блин, как это все теперь распутать? Первый утренний переброс. Ну как, клюет? Поклевка есть, но пока что ничего. О, какая. Вот такая чешуя должна к рукам прилипать.
Садись, уже все теперь, садись. Ты говоришь, живой он или нет, садись. Так, давай. И хвост бери. Бульдозер. Ну, давай, садись, за хвост бери. Сядь. Ну? Сазана вчерашнего до конца рассказать, что мы его выпустили, но не удалось это заснять. Такой там легкий казус получился. Когда фотографировались, он нас вымочил полностью. И на камеру попало, хоть она и не близко была. И что-то я хотел проверить. Там смотрю, на объективе есть какие-то капли, там видно, не видно. В общем, в этой суматохе нажал, не нажал. И потом решили снимать, что мы его отпускаем, а оказалось, что камера не работала. Солнышко светило, как-то диод этот не был виден, наверное. В общем, мы чуть-чуть опростоволосились и факт, как его отпускали, не засняли. Что он у нас ночь просидел. Где он просидел? На веревке. Ну да, на веревочку его посадили, как сама. Вот, он там... нам ночью мешал. Каждые полчаса там. Да, минут 15, 20, 30 выпрыгивает целиком из воды, плюхается на бок. И прям это днем последний день видели, как он там плюхался. Ну, в общем, намучился он, бедный, тоже. Посмотрели мы на него. Не так уж сильно хотелось есть, решили его отправить домой. Сейчас, наверное, не верит своему счастью, плавает. Вот. Ну вот, в общем, так и закончилась рыбалка про большого сазана. История. Еще клюнул-то на нашу такую, скажем, ну, это, конечно, килограмм 15 здесь есть. Тихо, Кирилл, отходи.